В высоких сводах замка стынет тишь, но страх правителя не утаишь. Гвидон шагает, словно маятник часов, в плену закрытых наглухо засов. Какой позор! Какой позор! Какой вселенский срам! Посмай, чужие едут в гости к нам. Подпишем мир, торговлю и союз, а тут на шее этот тяжкий груз. Наследнички один другого краше, вся дурь всплыла в одной проклятой чаше. Одна лягушкой скачет по прудам, другой привел чудовище к дверям, а третий бастард ведь мне служит псом. Проклятье пало на великий дом, корона давит тяжелей свинца. Когда позору не видать конца, фасад блестит, но гниль ползет внутри. Наследники, шуты и упыри. Здесь честь и слава, только звон монет, а для души в ней просто места нет. Держи лицо, пока народ глядит, и прячь скелеты, что подвал хранит. У столика маг развалился, скучая, на ногти глядит, ничего не желая. Он знает, что князь с ним не будет так строг, ведь магия власти надежный залог. А рядом, как рак, покраснел казначей, считает убытки бессонных ночей. В углу зельевар, словно мышь, задрожал, как будто он сам от расправы бежал. Бездельники! Рявкнул Гвидон на совет. Подставили князя на старости лет. Вся не мой князь виноват, и в итоге лениво волшебник в ответ процедил: ваш выводок детский сбивает на многих, дури капризы я сам не простил. Гвидон кулаком по столешнице бах! Не смей мне дерзить, хоть и в лах причинах. Где дочь моя зять, или ты в попыхах? Забыл, где невесту свою разыскать? Должна быть брюхатой на броне сидеть, а не в камышах лягушонком шипеть. 12 уж дней, ищешь толку-то ноль, в болоте гниет наша княжая кровь. Сама ускакала, Мерлин шипел, в ней ваш характер, увы, закипел. У магии есть тоже свой предел, когда в башке у девки бессосел. Бессильно зелье от дурной крови, не наколдуешь правильной любви. Здоров Сержевский крепче, чем гранит, он даже чары злые победит. Разбить горшок, его вот с головой. Вот выбор дочки, ваши мать тоже была с этой дурью в крови.
Вздохнул тяжко князь, говоря о любви. Веревки вязала, рвалась на простор, но мы ее живо призвали во двор. Стерпелась, слюбилась, и это б смогла, но нет же, в болото она уплыла. А ты, Зельевар, князь прищурил глаза. Сработала, нет ли, лихая лоза? Сумел отравить ты невестку мою, чтоб тихо она отошла к забытью. В углу пропищал, я лучшего яда ей в суп подмешал. Она лишь добавки просила налить. Не знаю я, чем эту нечисть сгубить. Запасы иссякли, взмолился Антип. Я сам от испуга и страха охрип. Она за мной бродит, и я тут все просит. Такое нутро даже черт не выносит. Пошел вон отсюда, взревел властелин, чтоб к утру запасы пополнил кретин. А если послов нужно будет травить, вам лишь бы казну мою даром пропить. Ушел Зельеварик, видом постыл, а чарами он у мага спросил: хоть морок накинь, чтоб красивой была, чтоб внешность утять. Она не подвела. Здесь магия, маг процедил, природа взяла и закон утвердил. Браслеты на ручках, печать на века, не смоет их даже времен река. Хоть пудрой замажь ей и губы, и нос, у внуков возникнет тот самый вопрос. Родятся с хвостами зеленой каймой, смирись же, владыка, с такой бедой. Спасибо, утешил, Кридон завопил, как будто мне уксуса в рану налил. А ты, казначей, может, кудим фасад, оплатим художников новый наряд. Убытки сплошные, шептал счетовод. Пустая казна и сплошной недород. Все вышли к Гвидон, но Агна замер сам. Тоска подступила к усталым глазам. Он вспомнил о Ладе, лебяжья краса, и как ее влек он в густые леса. Обманом, как Витязь, ее соблазнил, но правду о браке, увы, не открыл. Сбежала глупышка, узнав, кто есть, спасая свою бесполезную честь. О Финисте вспомнил, о сыне ином, что стал поневоле внезапным врагом. Хорош был бы князь, да честнейший глупец, такой не удержит державный ненец. Прямой словно меч и за правду горой, ему не ужиться с придворной игрой. Холопья судьба воевать да служить, негоже бастарду княжением жить. Входит в залу чета, Иван дрожит, словно в бую листва. Рядом кикимора в бусер в шелках, на птичьих когтистых и тонких ногах. Сияет и пахнет болотным дневьем, Иван же мечтает исчезнуть живьем. Он бледен, как ел, и боится жены, ему эти ласки совсем не нужны. Бабуля
проквакала звонко она. Мне скучно во дворце, я вечно одна. Нет в садике вашем участочек свой, с трясиной, с грязями и тиной густой. Подружек позвать, комаров развести и мужем похвастать, гостей обрести. А то зачем? Побледнел и усох. Ему бы болото, целительный вздох. Наглость второе, пожалуй, лицо, когда на руке золотое кольцо. Врывается хаос в размеренный быт, и древний устав безнадежно забыт. Где тонкие вина и вальсов полет, там нынче лягушка романсы поет. Смешались в коктейле и грязь, и духи, за старые видно гвида да грехи. Он отшатнулся. Какое болото, какой, извините, гнилой разговор. Здесь вам не трясина, здесь княжеский двор. Ступайте-ка в спальню, не внуков клепать, и чтоб человечья у них была стать. Займитесь же делом, не смейте мешать мне судьбы державы, пора здесь решать. Иван застонал: ну, папа, спаси. Но князь отмахнулся: иди и неси свой крест и жену, раз такую нашел. Сам улез, дуралей, за невестой пошел. Кити ворованию за шкирку взяла и к выходу мужа сияя вела. Иван упирался, хватая за стул, как будто он в омут навеки нырнул. Пойдем же, родной, нам пора зачинать, а вы, папа, думайте, где нам копать. Уходили супруги к дверям, Иван за колонну цеплялся упрям. Спасите, читалось по бледным губам, но женушка тащит к альковным делам. Вдруг князь степенулся: а ну-ка постой, я тут углядел вариант золотой. Насколько владеешь ты силой такой, чтоб землю покрыть непролазной водой? Кикимора мужа к стану подтащила, а мне есть великая древняя сила. Ты пальцем лишь ткни, где мне тот развести. Могу хоть полмира в трясину свести. Перед нею карту, вот здесь у соседей умерим азарту. Руднипся, топи поскорей, не жалей, воды туда грязной побольше налей. Лишилы железа придут на поклон, и кукат у нас вот торговый закон. Кикимора смесь, словно радостный звон. Понятно, не дура, исполню в сезон. 2 месяца сроку успею, отец. Устроим соседям болотный конец. Иван оторвался от мраморных трит, судьбою своей он напрочь распит. Жена его тащит в альковую даль, и ей муженька ни на йоту не жаль. Гвидон усмехнулся, прищурив свой глаз. Страшно не спою, но выгоден сказ, и монстра мы можем делам пристегнуть, чтоб реку доходов в казну повернуть. Сынок пострадает, какая беда, зато разбогатеют мои города. Семья инструмент, а дети ресурс. Ловлю я удачу и правильный курс. Мужская битва этой ночи глухой, зато на границе настанет покой. А дочь мы вернем, приведем во дворец.
и с магом отправим ее под венец. Иван, бедный узник семейных оков, затих среди мягких перин и шелков. Над ним нависает жирный силуэт. Ну что, мой любимый, погасим мы свет. Нам папа велел потрудиться, дружок, и вам бы сбежал на другой бережок. Но цепкие руки, как клещи, держали, и жадные губы его целовали. Судьба не игрушка, ее не вернешь. Что сам заварил, то теперь и попьешь. Гвидон полагал, что женил на беде, а прибыль нашел и в болотной воде. Ночь на Гвидонов дворец. Интригам и спорам приходит конец. Антип варит яды, чтоб норму вернуть. Казначей на злате не может уснуть. Лишь Мерлин не спит, он глядит на луну, клянет лягушачью свою жену. А где-то в лесу у костра в тишине финист улыбается светлой душе. Но здесь, во дворце, правит бал темнота, расчеты, коварство и душ пустота. Гвидон засыпает и снится ему, как мир покорился его лишь увы. Кто монстр, кто человек, поди разбери. Когда гниль и холод таятся внутри, Кикимора служит на благо страны, а светлые князья рабы темноты. Смешалось все в кучу, болото и трон, и каркает с башни таинственный ворон. Такая вот сказка, такой вот расклад, где раем зовется ухоженный. Над картой смеется в ночи, ищет для жадности новые ключи. В далеком лесу, где покой и уют, другие законы и песни живут. Каутсивану яги на руках забивал, во сне он мышей бесконечно гонял. Хозяйка же смотрит в зеркальную гладь, слуг древнюю мудрость не дадут играть. Плетет паутину расчетливый двор,